Наконец-то все зубы вылечила. Хочу пломбу. Или нет, нет, нет. Вот так, чтобы сразу ползуба сломалось. Так здорово, машина уже больше года не ломалась. Вообще крутяк. А вот бы машина вот так застучала, а потом бац, и двигатель менять нужно. Наконец-то получилось отложить. Еще и кредиты все закрыли. Вообще что-то невероятное. А можно такого пиздеца, чтобы все деньги потратили? А еще чтобы долг взяли. Вот так.